Всем привет! Хочу вам одну фишку показать. Шкода Rapid. Установил передние новые колодки. Вот, проехал буквально 500 километров. И вот заднюю включаю, начинаю трогаться. Да и неважно как. В общем, задним ходом нажимаю на тормоз. Едем вперед. Нажимаю на тормоз. Ничего нету, никаких звуков. Фишка в том, что колодки нестандартные, поэтому у них ушки немножко другие, чем от оригиналов. А в суппортах отверстия под эти ушки стандартные идут под оригинал, грубо говоря. И если вы покупаете нестандартные колодки и ушки будут отличаться, то, соответственно, при трогании назад будет издаваться такой характерный звук. Может один раз, может при постоянном нажатии именно задним ходом, потому что колодки отходят в суппорте, и когда вы нажимаете тормоз, они обратно ударяют в суппорт, в эти отверстия. Когда вперед идешь, они и так в натяг идут, прижимаются эти уши колодок в суппорте, и поэтому такого звука не происходит. То есть не пугайтесь, если у вас будет такой звук при замене колодок. Вот, не сразу, потому что и за счет того, что большие накладки, и так будет прижим нормальный. Может со временем быть. Это также может быть за счет, если суппорт там уже очень много времени, может быть выработка. И также может быть по истечению износа колодок. Или еще может быть так. А показываю, что это болт верхний. Откручиваю руками. Нижняя нету вообще. Вот она. Почему открутилась? Вообще не в понятии. Но за этим надо смотреть. Стук какой-то услышали? Лезем, проверяем, смотрим. Вот вам наглядно, что открутился бы верхний, было бы непредсказуемые последствия.